Когда мы говорим о поддержании нашего здоровья на оптимальном уровне, печень – это орган, который не всегда получает заслуженное внимание, несмотря на свою жизненно важную роль в организме. Этот орган необходим для метаболизма питательных веществ, производства желчи, регулирования уровня сахара в крови, хранения витаминов и минералов, а также для детоксикации организма от вредных веществ. Однако современный образ жизни, несбалансированное питание, чрезмерное потребление алкоголя и воздействие токсинов могут оказывать сильное давление на печень, что может привести к проблемам со здоровьем, таким как неалкогольная жировая болезнь печени, НАШ-БП, гепатит и цирроз. Именно поэтому забота о печени – одно из лучших действий, которые мы можем предпринять для нашего здоровья в долгосрочной перспективе. К счастью, существует множество натуральных способов поддержать функцию печени. Один из лучших способов – это питание, и фрукты особенно полезны в этом плане. Благодаря высокому содержанию антиоксидантов, витаминов, клетчатки и других биоактивных соединений, фрукты могут помочь детоксикации и регенерации печени, поддерживая ее способность фильтровать токсины и обеспечивать нормальную работу. Рассмотрим фрукты, которые особенно полезны для очищения печени, и способы их включения в ваш рацион. Грейпфрут – одна из самых рекомендованных фруктов для очищения печени, и на это есть веские причины. Этот цитрус не только освежает, но и богат витамином С и антиоксидантами, такими как нарингенина и гесперидина. Эти вещества помогают уменьшить воспаление в печени и способствуют удалению токсинов. Грейпфрут также способствует увеличению количества ферментов, которые поддерживают процесс детоксикации печени. Одним из наиболее заметных компонентов грейпфрута является нарингенина, флавоноид, который доказал свою способность защищать печень от повреждений, вызванных токсическими веществами. Грейпфрут также содержит значительное количество клетчатки, что важно для пищеварения и выведения отходов, что снижает нагрузку на печень. Вы можете есть его свежим, пить сок или добавлять в салаты, чтобы воспользоваться его полезными свойствами. Утром стакан свежего сока грейпфрута может помочь начать день с естественного очищения печени. Тем не менее, если вы принимаете лекарства, перед употреблением грейпфрута посоветуйтесь с врачом, так как он может взаимодействовать с некоторыми препаратами. Авокадо – это фрукт, который, несмотря на высокое содержание жиров, чрезвычайно полезен для печени. Его часто ассоциируют с поддержанием здоровья сердца благодаря мононенасыщенным жирным кислотам, но его полезные свойства на этом не заканчиваются. Авокадо содержит антиоксидант под названием глутатион, который помогает печени выводить токсины и защищать ее от клеточного повреждения. Этот компонент также играет ключевую роль в нейтрализации свободных радикалов, которые являются причиной окислительного повреждения клеток печени. Помимо глутатиона, авокадо содержит клетчатку, которая улучшает пищеварение и облегчает вывод токсинов. Несмотря на высокое калорийное содержание из-за полезных жиров, авокадо может помочь снизить уровень плохого холестерина, ЛДЛ, что снижает нагрузку на печень. Регулярное потребление авокадо может быть вкусным способом поддержания здоровья печени. Вы можете добавлять его в салаты, смузи или наслаждаться на тостах, чтобы воспользоваться его детоксикационными свойствами. Черника, хотя и маленькая, является важным союзником здоровья печени. Она наполнена антиоксидантами, такими как антоцианины, которые помогают защитить клетки печени от окислительного повреждения. Антиоксиданты не только защищают печень от вредных веществ, но и увеличивают выработку детоксицирующих ферментов в печени, улучшая ее способность фильтровать токсины. Черника также обладает противовоспалительными свойствами,
что помогает уменьшить воспаление в печени, что может быть полезно для профилактики и лечения жировой болезни печени. Вы можете наслаждаться черникой в смузи, добавлять ее в йогурт или есть свежей в качестве полезного перекуса. Ее сладкий и кислый вкус делает ее вкусной и универсальной в различных рецептах. Лимон – еще один цитрус, обладающий огромной пользой для печени. Этот фрукт является отличным источником витамина С, необходимого организму. Витамин С помогает превращать опасные токсины в водорастворимые вещества, которые организм может эффективно вывести с мочой. Кроме того, лимон способствует выработке желчи в печени, что облегчает пищеварение и детоксикацию. Утренний напиток из теплой воды с лимоном – это простая и эффективная привычка, которая помогает поддерживать печень чистой и функционирующей должным образом. Этот натуральный напиток также улучшает пищеварение и способствует процессу детоксикации, стимулируя ферменты. Лимон можно включать в рацион не только в напитках, но и использовать как заправку для салатов или в жареных блюдах. Яблоки – это обычный фрукт, но от этого не менее важный для заботы о печени. Яблоки содержат пектин, растворимую клетчатку, которая облегчает удаление токсинов из пищеварительного тракта, снижая таким образом нагрузку на печень. Пектин также помогает снизить уровень плохого холестерина в крови, что способствует общей пользе для здоровья печени. Кроме того, яблоки содержат яблочную кислоту, природное соединение, которое помогает разрушать камни в печени и желчном пузыре, облегчая их выведение. Ежедневное употребление яблок, особенно с кожурой, может помочь сохранить печень чистой от токсинов. Если вы ищете вкусный и полезный перекус, яблоки также идеально подходят для смузи, добавления в салаты или просто как самостоятельная закуска. Папайя – это тропический фрукт, который не только вкусен, но и приносит огромную пользу для здоровья печени. Она содержит папаин, пищеварительный фермент, который способствует разложению пищи и снижает воспаление в печени. Ее содержание клетчатки также помогает выводить токсины и отходы из организма, что облегчает работу печени. Папайя богата витаминами А, С и Е, которые являются мощными антиоксидантами, защищающими печень от клеточного повреждения и способствующими ее регенерации. Включение свежей папайи в рацион, будь то в салатах, смузи или в качестве десерта, является отличным способом поддержать здоровье печени. Папайя также способствует улучшению пищеварения, что снижает стресс на печень и улучшает ее функционирование. Виноград, особенно красный и фиолетовый, полон антиоксидантов, таких как ресвератрол, которые обладают противовоспалительными свойствами и защищают печень от повреждений. Ресвератрол также помогает снизить воспаление в печени и улучшить ее способность к детоксикации. Кроме того, виноград стимулирует выработку глутатиона, важного антиоксиданта для детоксикации печени. Употребление свежего винограда или натурального сока из винограда – отличная возможность поддержать функцию печени. Его сладкий вкус делает виноград вкусным и полезным перекусом, который легко включить в рацион в любое время года. Груши – это фрукты, которые не только сладкие и вкусные, но и полезные для печени. Они содержат значительное количество воды, что помогает поддерживать организм гидратированным и способствует выведению токсинов. Кроме того, их содержание клетчатки способствует здоровому пищеварению и выведению отходов, снижая нагрузку на печень. Груши также содержат антиоксиданты, которые защищают печень от окислительного повреждения и уменьшают воспаление. Включение свежих груш в рацион – это отличная возможность поддержать здоровье печени и очистить ее от токсинов. Вы можете есть их отдельно, добавлять в салаты или использовать как основу для смузи. Клубника – это вкусный и освежающий фрукт,
который приносит много пользы для здоровья печени. Она наполнена витамином С, который помогает улучшить функцию печени и нейтрализовать токсины. К тому же клубника содержит антиоксиданты, которые защищают печень от повреждений, вызванных свободными радикалами. Кроме того, клубника содержит клетчатку, которая облегчает выведение токсинов и улучшает пищеварение. Наслаждаться клубникой можно свежей, в соках или как часть полезного десерта, что является отличным способом заботиться о своей печени. Ее сладкий и кислый вкус делает ее замечательным вариантом для любого времени дня. Печень – это жизненно важный орган, выполняющий множество функций, которые необходимы для здоровья организма. Включение в рацион фруктов, богатых антиоксидантами, клетчаткой, витаминами и минералами, может стать отличным способом поддержать ее здоровье и способствовать ее естественной детоксикации. Такие фрукты, как грейпфрут, авокадо, черника, лимон, яблоки, папайя, виноград, груши и клубника – это вкусные и питательные продукты, которые могут улучшить здоровье печени. Не забывайте, что помимо фруктов важно придерживаться здоровых привычек, таких как избегание чрезмерного потребления алкоголя, поддержание сбалансированного питания и регулярные физические упражнения. Здоровье печени является основой общего благополучия, и, заботясь о нем, вы инвестируете в более здоровую и полноценную жизнь.